Всем привет! Вы на канале Барби Мультики. Сегодня у нас очередная распаковка. Так, давайте приступим. Вот такие вот распаковки. Это киндер-сюрприз. Розовый, зеленый. Это для мальчиков. Сзади вот так вот выглядит. Следующая, вот такой сюрпризик. Сверху светленькая зелененький, а внизу розовый. Это для девочек. И такая сердечко оранжевое. Дальше желтый киндер с розовой, такой внизу этикетка для девочек. Киндер сюрпризик. Сзади тоже розовый. Вот так, как видите, сзади все сделано. Вот так вот. Делала я сама эти сюрпризики. Внутри бумажно. И сегодня мы будем в Барбин дом ставить вот такой вот камин. Я его делала. Вот. Такой вот камин. Давайте начнем с камина. Поехали! Вот такой вот камин. Давайте будем прицеплять с таким красным огнем. Я его сделаю вниз. Вот так зацепляем. Ой, у меня аж обои чуть не упали. Зацепляем наш камин. Ребят, он у меня был на самоклеющей пленке, я его зацепила. Вот такой вот каминчик. Кто хочет скорее увидеть видео, как я буду играть с этим камином и с Барби, то пусть наберется за это видео 3 лайка. Я сниму, как Барби с камином вообще находится в доме. А мы продолжаем! Ну, давайте теперь откроем сюрпризики. 3 киндера. Вот такие, потому что мне они очень понравились. Я решила их делать сама. Давайте начнем с девочек, так как их 2. Вот такой вот киндер для девочек с желтенькой пластиночкой. Такой, давайте вот так вот перемешаем. Я закрываю глаза. Я не помню где. Так, и какой нам больше нравится? Пишите скорее в комментарии, какой вы выбрали. А, я выбираю вот этот вот. Да, мне попался зелененький, вот такой вот зелененький киндер сюрприз. Написано зеленый наверху, светло-зеленый, салатовый, а буковки зеленый. Для девочек и оранжевое сердечко. Давайте откроем скорее. Так. Открываем. Открываем сюрпризик. Вот так вот он у меня открывается. Так. Кстати, кто хочет увидеть видео, как я делаю для кукол магазин. Так, вот так вот открывать. Давайте откроем до конца. Ребят, карточка. Интересно, какая же? Я сама не помню, какая тут карточка. Вот так вот я открыла. Смотрите, она приклеена у меня. Такая вот. Сюрпризики такие остались. Давайте скорее посмотрим, что там у нас. Первый. И у нас там... Вау, ребят, посмотрите, это Блум. Такая Блум с розовой кофточкой и с синими штанишечками. Да-да, всем привет, ребят, меня зовут Блум. Я обожаю сидеть на лето и загорать. Молодец, Блум. А мы продолжаем. Дальше давайте выберем для девочек и для мальчиков. Пишите скорее в комментариях, что вы выбрали. Ну, а я открою для мальчиков. Так, давайте откроем для мальчиков. Так, для девочек сюда положим. Вот такой вот для мальчиков. Тут розовенький, а тут прям зелененький. Тут написано фиолетовыми буковками, а тут тоже фиолетовый. Киндер-сюрприз для мальчиков. Открываем. Интересненько. Какая там карточка? Наверное, тут тоже же карточка, да, ребят? Ребят, смотрите, я сняла вот эту вот карточку вместе с этой пленкой. Она вот с этой карточки вместе с пленкой вышла. Йоу, а смотрите, какая милая карточка. Человечек-паук. Ля-ля-ля-ля-ля. Вот такая нам попалась карточка для мальчиков. Человечек-паук. Вот такие 2 карточки. Ля-ля-ля-ля. Продолжаем. Дальше последний киндер-сюрприз для девочек. Желтым и внизу розовым. Давайте скорее открыть. Мне интересно, какая же там карточка. Просто я точно не помню, какие сюда карточки ложила. Ведь они все одинаковые. Я специально так делала, чтобы мне было поинтересней. Интересно, хоть отсюда пленка не снимется. Так, выбираем. О, походу кое-что тут отвалилось от моей карточки. Жаль. Ну ладно. И тут красивая. Вау, так это же муза.
в своей девушке она всегда с такой ходит, кто не знает. И хочет только еще, чтобы я сняла вот такие сюрпризики, открывашка. И чтобы мне там какие-то другие попались карточки. Мне интересно, какие из них другие попадутся. А может, то самые. Не знаю, ребят. Смотрим. Вот такие карточки нам сегодня интересненькие попались. А кто хочет видеть больше моих видео, ставьте мне лайки и подписывайтесь на мой канал. Всем пока-пока!